Итак, дорогие коллеги, мы с вами начинаем. Я прошу прощения, что чуть позже начала. Искала более тихое место. Надеюсь, вам не мешает, которое есть. А, Тут очень много тех, кто меня знает. Есть те, кто меня не знают, возможно. Напишите единичку, если знаете, двойку, если видите меня в первый раз. Этот эфир про слова-паразиты. Тема горячая, тема очень нужная. И на самом деле я вижу, что очень многие люди часто приходят и говорят, я хочу избавиться от слов-паразитов. Итак, кто я такая и почему я об этом говорю, немного напомню. Меня зовут Анастасия Кочебина, я тренер голоса, речи и публичных выступлений. Профессиональный музыкант, на сцене больше 20 лет. И последние годы специализируюсь именно на речи выразительной, красивой. И как раз ко мне приходят, чтобы вас хотели слушать, чтобы обрести ту самую чистую речь, о которой мы сегодня и будем говорить. Мы с вами рассчитываем по времени на полчаса. Хочется вам прям так вот сфокусированно дать полезную информацию. Буду очень рада, если будете активно участвовать. Можно задавать вопросы, можно писать в чате, можно говорить голосом, с видео вообще блеск. В общем, буду очень рада, если будете тоже со мной вместе сегодня. Итак, что такое слова-паразиты? Пару слов об этом и скажу, откуда они вообще берутся и почему они есть. Они у нас возникают, когда хочется как-то связать слова, но не успевает вот эта мысль одна с другой соединиться, и возникает какой-то звук. С одной стороны, это что-то, что нас успокаивает. То есть что-то, что как раз дает нам возможность передохнуть между одним словом и другим. И когда мы зависаем, мы как вот загрузка. И кроме того, это такой механизм для нашей психики, который нам помогает как раз ну, вот почувствовать, что все хорошо, что можно выдохнуть. Постоянно заходит, немного подвисаю, потому что пускай вас очень рада, что вас сегодня больше, чем обычно на эфирах. Очень рада. Очень рада вас приветствовать. Итак, слова-паразиты. Что такое вообще слова-паразиты? Звуки-паразиты туда же, имеется в виду звуки-паразиты. У них есть более умное название, но я думаю, оно нам сегодня не нужно. Так вот, с одной стороны, вроде бы этот механизм нашу психику бережет, а с другой стороны, получается так, что звучит это некрасиво. И когда мы слышим человека, который зависает, который постоянно какие-то мусорные слова у себя в речи использует, мы его слушаем, и как-то нам вот не по себе. На самом деле, чистая речь, то есть речь без слов-паразитов, речь красивая, это еще и про уважение к человеку, потому что когда мы как-то подвисаем, используем мусорную речь, это всегда снижает качество и того, как вас воспринимают, и того, как вы звучите, как вы выглядите как специалист на самом деле, а не только как личность и как человек. Поэтому вот об этом тоже предлагаю вам вспомнить. Итак, скажите, напишите, пожалуйста, в чате, как у вас со словами-паразитами. Часто вы их у себя замечаете или редко, или просто пришли заглянуть, посмотреть, что тут на эфире интересного расскажут. Напишите, пожалуйста, насколько эту проблему вас беспокоит. Можете, например, написать словами. Или можете написать от 1 до 10, где 10 это постоянно у меня слова-паразиты, не знаю, что с ними делать. Один, как бы бывают, но в целом можно сказать, что и нет. Как оно у вас? Мгм. Как бы вот борюсь, периодически проскальзывают. Мгм. Время от времени замечаю. 6, наверное. Ага. Слова-паразиты, так, чтобы убрать их в ноль. Вы пишите, пишите, я читаю, все вижу. Чтобы убрать их в ноль, такое бывает, ну, достаточно редко, и, в принципе, на самом деле оно и не нужно, чтобы так вот, так, я вычистила свою речь, у меня теперь нет ни одного слова-паразита. В целом нет, потому что если их совсем чуть-чуть, ну, это не страшно. Неприятно, когда одно и то же слово постоянно, регулярно или меняющиеся конструкции, но все равно это слово, другое слово, все это повторяется, мешает нам и загрязняет речь.
Ага, 3. Редко, но, к сожалению, бывает. Мгм, мгм. Что же с ними в итоге делать? И как же с ними быть? Напишите, кстати, вы что-то уже пробовали делать со словами-паразитами или нет? Или, ну, как-то вроде есть, не очень нравится, но есть и есть. Пробовали или что-то, или нет? Нет. Ага. Пишите еще, что пробовали ли вы что-то делать со словами-паразитами у себя в речи или нет? Слова, вот эти конструкции, буквы, лишние звуки. Вот, кстати, знаете, какой минус еще есть? Вот мне тоже вчера написали очень полезный комментарий, что замучилась монтировать видео. Невозможно, постоянно эти слова мешают, не знаю, куда их деть, и все время приходится резко, это же время, всегда время. Сколько времени приходится тратить? Мгм, записываю аудио и прослушиваю часто. Наверное, имеется в виду, что со словами-паразитами, да? Как боретесь? Ага. Да, это, кстати, работает. Анализ. Как я говорю, как я звучу. Я изучаю английский, когда говорю что-то часто, говорю Давайте мне посоветовал говорить вместо что я хочу сказать, и потом продолжать разговор. Как вариант. Другой вопрос, если эта связка будет работать в каждой фразе, в каждом предложении. По сути, у нас уже не короткое слово паразит, а более длительная уже конструкция. Она может быть не так заметна, но смотря насколько часто мы ее употребляем, я бы сказала. Вот. И, кстати говоря, у слов паразитов есть разные значения. И по словам паразитам можно даже кое-что узнать о человеке. Может быть, вы об этом слышали, может быть, нет. Когда человек хочет придать убедительности, он использует такие слова. Когда он хочет почувствовать себя более уверенно, при этом не чувствует тоже определенные и разные-разные оттенки. Видите? Так что тут вот тоже можно о вас кое-что узнать по словам-паразитам, которые у вас проскакивают. Если мы попробуем вдруг молчать вместо слов-паразитов, у нас сначала будут такие ученические записи, я бы сказала, как вот мы с учениками работаем, что сначала есть вот эти связки. Потом я говорю, просто молчи. Просто молчи вместо слов-паразитов. Спасибо большое за комплимент. Да, просто молчать. То есть вместо вот этих ну, как бы молчать. Сначала это будет разрывать вашу речь. У вас были такие связочки небольшие между словами. Тут оп, их и нет. И хочется-то все равно как-то связать. И приходится, если мы вырезаем, грубо говоря, на записи, представим, вырезали эти паузы. Не то, что мы вырезали и склеили, а вырезали и оставили. Осталась дырка. То же самое у нас происходит, когда мы их убираем, и при этом у нас остается тишина. Но если мы будем пробовать это регулярно, например, вы пришли домой, пробуйте там, не на клиентах, не на работе с начальником, не с теми людьми, где какая-то ответственная работа, а там, где вам легко. Пробуйте не говорить этих слов хотя бы 5 минут в день. Я не говорю о том, что так, напряглись, сейчас весь вечер, день работали, вечер сейчас еще будем работать так. Мне вообще не нравится напряжение, работать через напряжение, это мне вообще не близко, поэтому я предлагаю режим такого любопытства и наблюдения. Мгм. Попробуем по 5 минут в день с семьей, с подругами, с друзьями, с кошкой, с кем хотите, и говорить без слов паразитов. Может быть, 10 минут, если у вас они есть. Почему нет? Может быть, где-то 5, где-то 10. И через какое-то время вы заметите, что слов паразитов у вас становится все меньше. А еще, когда мы вот так вот это мое время для чистой речи. Это мое время для чистой речи. Это мое время для чистой речи. Когда мы выделяем это время, мы вдруг начинаем в течение остального дня не только этих 50 минут, 5-10 минут, а в течение всего дня обращать внимание на то, у нас есть слова паразит или их нет. И вот это вот в продвинутых
психологических коучинговых кругах говорят осознанность, она возникает, что «Мгм, я заметила, я сейчас произношу слова паразиты, а сейчас нет. Так мне вот больше нравится, где их нет. Попробую еще почаще так говорить». И со временем оно становится гораздо проще. У меня есть такая шутка, она даже на самом деле не совсем шутка, отчасти правда, что я научилась красиво говорить, чтобы не монтировать видео, потому что терпеть не могу. То есть проще сказать красиво много и большими фрагментами это ставить. Но на самом деле шутки шутками, а в этом действительно есть большая доля правды. Потому что когда постоянно кто-то по слову резать, это очень-очень важно. Как вам сама идея попробовать помолчать вместо слов паразитов? Может быть, кто-то пробовал даже. Может быть, вы где-то слышали что-то такое. Напишите, пожалуйста. Как вам сама идея? Помолчать попробовать вместо слов паразитов? То есть попробовать как сорняки вот так вот оп, выдернуть и посмотреть, что у нас будет расти на нашей прекрасной грядке. Молчание золото. Ну да, молчание, конечно, вариант беспроигрышный. С другой стороны, когда мы постоянно молчим, у нас же рождаются какие-то идеи, какие-то мысли, мы хотим поделиться. Если мы все время в себе их замыкаем, или нас слушают, нас замыкают, может быть, в детстве это было, что тебя там дело не касается. Оно может влиять, на самом деле, очень сильно. Мне кажется, идея хорошая. Иногда встречал таких людей, и их речь так более понятно воспринимается. Для бумаги писать идеи. Ну вот если молчать, получается, что мы зажимаем в себе идеи. И я как человек очень идейный могу сказать, что когда я зажимаю идеи, например, у меня очень много идей, а я понимаю, что они не влезают сейчас в мою жизнь, я так говорю: «Так, подождите, сейчас здесь, подождите попозже». И я вижу, что идей становится всё меньше. Я говорю: «Не-не-не, возвращайтесь, мне с вами хорошо». Вот. Поэтому, когда мы идеи где-то там на полочку, на пыльную положили и забыли, или что-то хотели мыслями какими-то поделиться тоже, потом: «А кому это важно? Это никому не интересно». Знаете, тоже иногда мне говорят подписчики, ученики, что: «А мне кажется, неинтересно будет то, что я рассказываю в блоге, еще где-то. Неинтересно, наверное, будет». То есть изначально кажется. Ну, как бы так вот оп-оп-оп, сразу зажимы у нас, сразу сложно говорить. Как от этого избавиться? Как от этого избавиться, как приобрести эту свободу? Задача как раз и с технической стороны пойти. Слова паразиты, голос, какие-то характеристики, громкость, четкость и так далее. И свобода, в принципе. То есть насколько мне легко разговаривать с другими людьми, насколько мне хочется это делать, насколько в удовольствие мне это, или мне тяжело выступать перед другим, говорить другим. Даже бывает один человек, а мне сложно. Да. Вот если такие вещи есть, то здесь можно с двух сторон пойти. Но что касается слов паразитов, они, кстати, есть еще один лайфхак, кроме того, что можно молчать. Я сейчас про него вам расскажу. То есть первое, это что? Пробовать молчать. Знаете, я когда училась у одного из своих учителей по ораторскому мастерству, он мне рассказал про очень простое упражнение. Мне оно не очень понравилось, но, возможно, кому-то из вас оно очень поможет. И оно касалось как раз слов паразитов или каких-то еще характеристик, которые хотим улучшить. Именно в речи и в голосе. Берется резинка или какой-то браслетик, ну, лучше резинка. Вешается на руку. И каждый раз, когда вы замещаете у себя слово «паразит», пинг. И так через тело мы можем почувствовать, у нас чистая речь или нет. Правильно мы все сделали. Или слово «паразит» у нас здесь возникло. Да, где-то мы его пропустим, но часто мы его увидим и можем так себе через резинку наполнить, что вы решили избавляться от слов «паразит». Итак, первый метод — молчание вместо слов паразитов или ремня себе дать. Ну, это, наверное, перебор, тем более, что это сложнее, чем просто дернуть резинку у себя.
Итак, первый метод — это молчание вместо слов паразитов. Второй метод — это резинка на руке, какое-то напоминание. Кстати, не обязательно резинка, можно что-то более приятное. Например, поставить себе заставку на телефон с чем-то, что у вас ассоциируется с чистой речью. У меня была ученица, которая... Там не слова паразиты были, чуть-чуть другой запрос, однако она поставила себе текстом, мне не очень нравятся заставки текстом она поставила себе заставку текстом на телефоне. Говори медленнее. Говори медленнее. Речь. Хочу чистую речь, как вариант. Что-то еще. И это вам будет хорошим напоминанием. Сколько раз мы берем телефон в руки, хорошим напоминанием это вам будет для того, чтобы совершенствовать свою речь и идти туда, куда вы хотите. Это второй метод. И третий метод, он более легкий в оффлайне, но в онлайне он тоже возможен. Это смотреть в глаза. Что закрывать-то? Мы на Наталья, территории микрофон слышим. находимся. Вот где-то. Мы же на территории находимся контролируемой. Наталья, нужно отключить микрофон. Ее, что ли? Все. Так. Все, настроен. Таким образом, вам нужно, когда вы говорите, смотреть на собеседника в глаза. Возможно, у вас уже есть навык. Возможно, вам сложно смотреть в глаза другим людям. Напишите, кстати, как. Единичка, ну, можете слово написать легко или сложно. Смотреть в глаза другому человеку. Слышно сейчас меня? Как-то у меня странный экран отображал. Слышно? Ага, слышно. Легко или сложно смотреть в глаза? Связь виснет? Не знаю даже. Мне кажется, Zoom сейчас самый стабильный из того, что у нас есть. Смотреть прямо в глаза не всегда уместно и тактично. Согласна, да. Ну, опять же, смотря как смотреть. Если мы будем смотреть вот так, не отрывая своего взгляда, человек скорее испугается. Что-то с ним не то. Задача, как я сейчас, если обратите внимание, как я веду эфир, я смотрю на вас в основном, смотрю в глазок, чтобы мои слова были прямо в вашу душу направлены. И иногда отвожу в сторону взгляд, но все равно потом возвращаю ее. Мне очень важно, чтобы информация, которую я даю, дошла до каждого сердечка, которое здесь сегодня есть. Не замечал, но вроде обычно осматриваю окружение. Мгм. Стесняюсь смотреть на людей, особенно в глаза, особенно красивым девушкам. Ну да, всякое разное бывает. Но вот здесь найти свой стиль. Если у нас все время глаза куда-то в пол, потолок, в стороны, еще куда-то, человек нас не слышит. И мы можем сколь угодно полезную информацию ему говорить, он нас не услышит, потому что весь его взор направлен куда-то в другое место. И его взор, наш взор, то есть тут поют. Другое дело, когда мы смотрим открыто на другого человека, не бурави его взглядом, конечно, приятно. Смотрим. Почему это помогает и как это связано с словами паразита? Дело в том, что когда мы смотрим на человека, у нас срабатывает определенный механизм, и нам, ну, как будто бы даже неестественно говорить, ну, я вчера как бы типа и так далее. Мы скорее будем говорить чисто и красиво. Потому что что-то вот у нас там такое срабатывает, и мы начинаем больше как будто внимания уделять человеку, когда на него смотрим. Это действительно так. Не там где-то, вправо, влево, вниз, вверх, а именно в камеру с добрым посылом, с участием, вниманием к человеку, что каждый человек ценит. И у нас что-то там перещелкивает, и вдруг слово паразитов у нас становится меньше. Это третий способ, он тоже рабочий. С оффлайном он работает лучше, с онлайном чуть посложнее, однако все равно работает. Опять же, вот я смотрю на вас, я представляю,
каждого из вас. Многих я тут знаю. Кого-то по именам не очень понятно, знаю я или не знаю. Да. Мгм. Он может слушать и мечтать о чем-то, как второе дыхание открывается. Про второе дыхание не очень поняла. Про слушать и мечтать может. Если мы хотим, что какая цель обычно вообще, как правило. Мы же хотим куда прийти, или мы хотим друг друга услышать, что-то обсудить. А если один человек где-то далеко, не получится разговора друг с другом. Один будет говорить, а другой считать ворон. Или оба будут считать ворон. А если они сосредоточены на чем-то одном, то разговор получится гораздо теплее и душевнее. И результативнее, если мы говорим о работе и о чем-то таком более требующем эффективности. Может быть, у вас есть вопросы? Напишите, пожалуйста, если они у вас есть. Основных способов, ну, их много, конечно. Что делать со словами-паразитами? Основных их три. О чем я сегодня говорила, это как раз молчание, тренировка такая. Это смотреть собеседнику в глаза. Третий. Какой третий? Ну, помните, третий, выскочило слово. Резинка на руке. Резинка. Когда в глаза смотришь, и типа что щелкает, и внимательно слушает, как будто второе дыхание появляется. Ну да. Ну, то есть, если мы видим, нас слушают, нам еще хочется рассказать. Да, это работает, конечно. Может быть, кто-нибудь, кто чувствует, у меня, наверное, много визитов, кто-то, может быть, хочет попробовать сделать упражнение с молчанием. Можно сделать его прямо сейчас. Поднять руку, если хотите, и сделать, посмотреть, как оно работает. Сначала оно будет звучать немножко. То есть задача молчать вместо слов паразитов, попробовать рассказать. Я вас прошу, что рассказать, о чем пока не скажу. Можно выйти, проявиться. Пробовать сделать упражнение прямо сейчас. Нет, поднять руку и молчать не сразу. Ну что ж, я смотрю, у вас вопросов нет. Желающих делать упражнения вроде тоже не находится. Давайте я с вами сделаю фотографию. Я очень рада, что вы сегодня пришли. Очень рада. Сейчас я вам расскажу. Что нас ждет с вами. Расскажу, что нас ждет с вами. Вот смотрите, я упомянула, что для того, чтобы мы себя классно чувствовали, получали удовольствие от того, как мы говорим, нам важны две составляющие. Это то, как мы взаимодействуем с другими людьми, как мы себя воспринимаем в этой связке я другую, как меня воспринимают, хотят меня слушать, не хотят меня слушать, чувствую я себя наравне с другими или нет, то есть вот внутреннее ощущение себя. И второе, это вполне понятные физические характеристики голоса. Насколько он громкий или тихий, насколько у нас четкие звуки, насколько у нас работают вот эти мышцы, сколько у нас язык быстро проворачивается, чтобы говорить и так далее. То есть, с одной стороны, состояние наше влияет, а с другой стороны, влияет вот эта физическая, назовем его так, техника речи. И с завтрашнего дня я с большой радостью вас приглашаю, многие уже в неделе голоса находятся. Как громче, четче говорить. Да, как раз об этом мы тоже с вами будем говорить на неделе голоса. Упражнения. Завтра у нас первый эфир. Я очень рада, что мы завтра начинаем. Эфиры будут в 12 часов. В 13 ровно. Сегодня как раз, потому что я не дома. Поэтому чуть попозже. Благодарю, что пришли чуть попозже, согласились. В 12 часов завтра и в следующее воскресенье, 28 числа, тоже будет наш выпускной и день итогов. 12 часов. Между этими эфирами. На эфиры я вас приглашаю. Жду вас очень-очень. Лучше быть онлайн, потому что можно задавать вопросы, выше включенность всегда. При этом запись, конечно, тоже будет, ее можно будет посмотреть. Между двумя эфирами у нас будут небольшие упражнения. Можно будет присылать видео, кружочки.
аудио присылать. Я все это буду проверять, давать вам обратную связь. То есть это прям полноценная неделя рядом со мной. Прием анкет сегодня закончился в 10 часов на индивидуальное участие. Я их сегодня все рассмотрю, проверю. К вечеру вам скажу, кто те двое, кто будет со мной еще более плотно заниматься индивидуально. Мы будем вам рассказывать, как вообще будет проходить этот процесс. То есть у нас будет еще индивидуальная работа. Мы будем вам рассказывать, как будет проходить этот процесс, и вы вместе с нами тоже будете вдохновляться, наблюдать, как мы движемся вперед. То есть это прям уникальная возможность для того, кто будет индивидуально. Ну и, конечно, я очень рада, что вы здесь с таким большим составом. Очень рада. Вижу, что еще тоже добавляется. Так, и добавилось. А мы сегодня с вами завершаем вот такой вот концентрированный эфир. И я буду ждать вас завтра в 12 часов на открытии нашей недели голоса. Обнимаю, желаю отличного дня. Отдохните сегодня, наполняйтесь, чувствуйте, как ваше состояние становится все легче, лучше. И завтра мы с вами снова встретимся. До завтра.